Пока тут нет, да? Короче, бананы... Ой. Короче, паука тут нет, да? Я хотел сказать, что... Банана тут нет, да? Короче... Ой. Ладно, все. Короче, мы будем... Короче, я сахар взял. Что за качество вообще? Качество теперь точно очень... У меня деньги пропали, и я не смог купить орех. Из-за того, что этот дурачок-паучок такой... Ну и из чего теперь сделать блюдо с хлебом? О, идея! Я сделаю Ой. Из чего теперь сделать блюдо с хлебом? Ой, пролил немножко. О, у меня есть идея! Я сделаю хлеб с апельсином. Ладно, положите тут. Сдалась мне ваша доска. Банан, а как у тебя появились деньги вообще? Так я свистел. Так я тебе и поверю. Хотя я все подглядываю. Ну что ж, ребята. Нет. А как же орешки? Орешек нет. Ну что ж, теперь можем что-то приготовить с орешками. Что